Здравствуйте, мы делаем самодельный костер. Поискав немного информации в интернете, мы ничего подобного не нашли и решили сделать все своими руками. Для этого нам понадобится вентилятор, гирлянда, специально подготовленный каркас и клеевой пистолет. Вентилятор мы приобрели за 650 рублей. Красную гирлянду за 280. Клеевой пистолет у нас уже был. Для имитации костра мы приготовили настоящие обугленные дрова и уголь.